сегодня в Гуэбалеро дух легкого эротизма, благодаря сексуальным и откровенным пин-ап girls, которые сошлись прямо с постера сюда на сцену в клуб Балеро. В эфире, как всегда, программа «Каза». Много людей, но сегодня очень много мужчин. Я думаю, это не случайно, потому что у тебя сегодня красная помада, у меня сегодня красная помада. И, собственно, это что значит, что Pin-Up Girls привлекают всех молодых людей? Ну, не зря они привлекали их в те 50-е, 60-е. Собственно, ничего не изменилось, поэтому наша эротическая винтажная вечеринка, я думаю, сегодня удастся. Чулочки, как все было? Ой, так вы подготовились к пин-ап вечеринке? Да, конечно. А как вам то, что сегодня большое количество мужчин? Мужчины супер, все галантные. Они не сходят с ума, когда вы так приподнимаете юбочку, как только что показали это мне. Я думаю, им главная душа, а не внешность. Конечно, мужчинам Балеро только душа и главное. Еще один любитель Pin-Up Girls, диджей Сальери. Собственно говоря, для этих именно Pin-Up Girls он играет прекрасную музыку. Но не только для них. И для программы «Каза» в том числе. У тебя хоть когда-нибудь закрадывалась такая мысль вот быть как Pin-Up Girls? Знаешь, я думаю, что каждая девушка когда-нибудь себя пробует в этом стиле. Такая милая турнушка – это образ, который помогает многим девушкам добиваться желаемого. Ой, случайно чулочек там показался, случайно бретелечка приспустилась. Ой, как все случайно! Красивой девушке. Наверное, да. Которой исполнилось 18. Да. Как ее подруги. Да. Подруга, поздравляй. Да. Да. Вы хотели когда-нибудь оказаться на постере или на или в журнале в таком пин-ап стиле, пин-ап girl? Да, просто я открытая для камеры, открытая для общения, мне все нравится. А чем по жизни занимаетесь? Я банковский работник. В ближайшее время у нас будет замечательная вечеринка «Гранат». Цвет клуба Балеро все-таки красный. Эта вечеринка будет именно в этом свете, с прекрасными гостями. 6 декабря мы откроем зимний сезон в клубе Балеро большой вечеринкой, которая будет называться «White Winter Wedding». Всех приглашаем на сумасшедшую зимнюю свадьбу. И все белое.